Я не русский, не французский, я царь Максимилиан. Стану на горы, горы шумят, стану на реки, реки кипят. Вот как сяду на этот трон, так и буду судить своего непокорного сына Адольфа. О, великий Скороход, явись, Петро. Зачем царь-батюшка вызываешь? Какие дел Белов повелевают? Зови моего непокорного сына Адольфа. Адольф, царь зовет. Вызывали. Слыхал я, мол, непокорный сынишка, что ты не веришь в Иисуса Христа, веришь в мои проклятые статуи. Да, папа. Так пойди одумайся. О, великий Скарахова, дивись при Зачем, царь-батюшка, вызываешь? Каких дел, делок повелеваешь? Зови моего непокорного сына Адольфа. Адольф, царь зовет. Отдумался? Никак не одумался. Одумался. Нет, не отдумался. Вот мой меч, голова тебе сплеть. Тогда не папа папа собой песню спеть. Песню пой, голова долой. Ах ты папа, папа мой, чем я грешен тобой? В мире, кажется, кипит, значит, О, великий Скороход, явись при троне. Зачем царь батюшка вызываешь? Каких дел, делов повелеваешь? Зови мужка. Мушко, царь зовет. Во лицо! звали. Где ты взялся, может? Пошел в лес, срубал грабину, сделал дробину, полез на небо. Бог сказал, таких дурных, как ты, не треба. Пав с небес, гнили и овец, пархатым жидом стал. Мошка, забери это тело, чтобы не смердело, чтобы псы не рвали кури, не пивали. А что мне за это будет тело? А что ты хочешь? Торбину с вишми. Будет ты торбину с грешми. О, царь-батюшка, кила лиза! О, великий скороход, древись при Зачем ты батюшка вызываешь? Каким дел ты лов выливаешь? Заведи деда гробокопателя. Я гробокопатель, царь зови. Ой, Боже, я не там. Вызывали это, батюшка! Вызывали. Дед, забери это тело, чтобы не смердело, чтобы псы не рвали, куры не клевали. Какое дело? Да не дело, а тело. А где тело? Да не тело, а тело. А, тело, ну, ну, так, так. А что мне за это тело будет? А что ты хочешь? Баш, дубленки порвалась, хочешь нового, бля? Это ты вас он торпе на зречке. А, Ой, ⁇ м, ты дядя. Сарбачешка, рассудила. Ой, с тобой машку торпе на зречке. Пошли для дета на научных А Аминь, с тобой собачка сыра! Что ты надел? Я вдарил в нас трухлявый, рассыпанный. О, великий скорбот, не весь ведроник. Чем собачешка называешь? Каких дел дела умеливаешь? За великаря. Эй, гость, да, завел. Я Ясик, кардел из вкусный в аптеках. Мертвый, оживляешь, вот кто-то что-то отправляет. Дядь, что болит. Ну, блин, ну! Много отрезать, деревянную сайт, сколько грязи сайт, что еще? Ого! Да. Вот тебе таблетка от головы. Где есть ветер, пироги, пироги смеются, я погляну на сметану, а слезы польются. Ходила я бродила я по горам по лісах. До тебе, старуш завітала я, хочеться її царювати, пора ти її гробу лежати. ти, стара старуха. Ах, когдам дам зараз за ухо, Ах, когдам сейчас висок, так посипишся в пісок. Я не стара старуха, я смерть, мать, мать твоя родная. Мать моя родная, дай пожить хоть два часа. Нет не дам. Дай пожить хоть час. Нет не дам. Дай пожить хоть полчаса. Вот Дай ему с любовь, Христовым Божаем, счастья, здоровья, всего самого наикрасшего. Спасибо.